Вот, собственно, и все. Клеевым составом заполнили вот эти вот места, где у нас наливной пол не доходил. Вот. Теперь подождем, пока все это дело высохнет, прогрунтуем и, собственно говоря, все, можем укладывать керамогранит. Повторюсь, здесь задача была такая, чтобы основание пола выровнять таким образом, чтобы санузлы, ванна и туалет были максимально в одном уровне, по плоскости и по уровню, с помещением коридора маленького и, соответственно, кухни. Задача выполнена. Вот. Сейчас провидцам покажем по видео, как получилось.